Снег да снег, всю избу занесло. Снег белеет кругом по колено. Так морозно, светло и бело. Только черные, черные стены. И дыхание выходит из губ застывающим в воздухе паром. Вон дымок выползает из труб. Вот в окошке сидят с самоваром. Старый дедушка сел у стола, наклонился и дует на блюдце. Вон и бабушка с печки сползла, и кругом ребятишки смеются. Притаились ребята, глядят, как играет с котятами кошка. Вдруг ребята пескливых котят побросали обратно в лукошко. Прочь от дома на снежный простор, на салазках они покатили. Оглашается криками двор, великана из снега слепили. Палку в нос, повертели глаза и надели лохматую шапку. И стоит он, ребячья гроза, вот возьмет, вот ухватит в охапку. И хохочут ребята, кричат, великан у них вышел на славу. А старуха глядит на внучат, не перечит ребячьему нраву.